Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Стрелец. Второй прогноз на декаду на 10 дней с 20 по 31 августа. Давайте узнаем, что произойдет за период до конца августа, что ждет, можно и так сказать. А я бы сказала, поскольку первая колода у нас 78 дверей, это метафорические карты, они нам показывают как и принципиальное значение – открыты двери или закрыты. Вот какие двери перед нами будут открыты или какие вопросы мы, ну, как подсказка, более с большим плюсом, с большими бонусами сможем решить. А может быть, к каким-то дверям мы будем подбирать ключи. Вот каков ключ, тоже принципиальный вопрос. А может быть, куда-то мы и сами не пойдем. Давайте узнаем, мои дорогие стрельцы, что же нам тут расскажут карты. Достанем 3, ну, как знаки судьбы или такие ключевые события, с чем это может быть связано. Итак, давайте узнаем, что для стрельцов на последнюю декаду. А вот приготовьтесь, а вы, кстати, люди солнечные, открытые, а тут вот не все так однозначно, не все как подсвечено или ярко выражено. Тут что-то может быть и за кулисами, и вам придется одевать маску. Вот как хотите, ну вот я иногда эту карту трактую именно так. Почему? Четверка мечей нам показывает закрытые двери. И, может быть, вот перевернулась карта, ведь явно для кого-то она означает, ну, как символ своеобразный. Или альтернативный смысл. Продумай, как будто стрелец. Есть закрытые двери. Но вот что интересно, человек туда не направляется. Нам изображен плохо видящий, слепой, по сути дела, человек, который идет с тростью и в темных очках. Но если мы трость с вами уберем, обратите внимание, прекрасно сложен человек. И люди, которые страдают этим недугом, они не имеют вот как бы вот такого развитого плечевого пояса, по крайней мере, в большинстве своем. И поэтому больше, я бы сказала, даже современный человек в темных очках просто прогуливается очень. Это, кстати, колода относительно близкая нам по времени. И как будто он туда и не направляется. Но для чего-то ему нужно одеть очки. Может быть, это чтобы никто не прочел по выражению лица и глаз, что думает человек, если он вдруг с кем-то столкнется. А то и чтобы его не узнали. Он ломает какой-то шаблон, стереотип о себе. Может быть, и трость-то его, ведь она не направлена в сторону двери вообще. Но, видимо, для чего-то ему нужно прогуляться тут. Может быть, это ему нужно посмотреть что-то и остаться невидимкой, невидимым. А может быть, это и он где-то пытается как будто продемонстрировать, что да, я мимо проходил, но я не обратил внимания. То есть явно есть какая-то двойственная ситуация, пока непонятно, направо, налево, каким образом, как, ну, допустим, люди прореагируют, или каково ответный ход может быть чей-то. И поэтому, правда, приходится где-то оставлять за собой этот шанс, как запасной аэродром назовите, или маневр, когда мы, если мы видим, что, ага, не идет, ладно, а я полшага назад ухожу, как будто отступаю в эту тень и растворяюсь. Меня здесь словно и не было. Вот какой-то очень тонкий нюанс. И вы люди открытые, но, видимо, последняя декада августа немножко не об этом. Вам нужно что-то сделать, к чему вы не привыкли, мои дорогие стрельцы. Очень интересно. Давайте 3 карты. 3 знака. 3 ключевых события. Может быть и так. С чем будут связаны события? Вот, ведь это, по сути, совсем скоро, со дня на день. Ладно, и на второй колоде Таро. Мне очень нравится эта колода Чиро Маркетти. Золоченая. Ваше настроение. Вот такой общий фон, да, в котором вы находитесь. Неожиданные события или просто неожиданности, может быть и новость. И давайте глянем по основным сферам жизни. Это ваши достижения, планы, документы, какие-то важные бумаги, у кого-то работа, у кого-то, может быть, и по дому какие-то согласования или путешествия. В целом дела, финансы, любовь, личная жизнь и взаимоотношения. Давайте тоже, да, вот как настроены звезды на контакты. Какой совет нам дадут?
И в целом карта совет, который мы откроем в самом конце. Так что же это такое? Вот интересно. А вот нам карта это показывает. Могучий кентавр, мои дорогие. Очень уместно вспомнить Хирона в Овне. Я, кстати, вас приглашаю на свой сайт. Там у меня есть даже статья «Хирон в Овне». Это будет активно до 2027 года. Мы знаем, что это могучий кентавр. Причем, ну, вот такой единственный кентавр, который мог быть и врачевателем, и математиком, и учителем. То есть очень такая многогранная личность, хоть и это мифология, тем не менее. Мифология, она уходит корнями в давнее прошлое, никто не знает, где там вымысел заканчивается, начинается правда и наоборот. И это очень актуально для вас, именно, мои дорогие стрельцы. Куда-то вы можете направиться или направить свои усилия, думая, что «эх, у меня получится». И вот эта вот уверенность – это здорово. Но вот дважды здорово, когда это в нужном направлении. Нам показан могучий кентавр, который пытается проломить эти ворота. Но вот у него, если даже не получается, можно же разогнаться и потом еще раз. И, в принципе, карта допускает, что да, ты, стрелец, сейчас проломишь эти врата. Но это не гарантия, что то, что ты увидишь, тебе понравится. И мы теперь вернемся к четверке мечей, которую мы с вами говорили, рассматривали до того, как я выложила вот эти карты. Значит, есть какая-то ситуация неоднозначная. Но какую-то разведку, будьте шпионом, включите змеиный режим. В конце концов, у нас год змеи. Змея наблюдает, делает выводы, потом анализирует и только потом действует. А если мы говорим Хирон, Вовне, символ израненного целителя, какой-то надоевший сценарий. И имеется в виду не тот сценарий, где мы сейчас разбежимся, как вдарим по этим вратам, ну куда они денутся, рухнут, понятное дело. Но мы сами себе больше можем проблем создать. Или вот это какая-то заскорузлая ситуация, ее нужно не как брать штурмом, а вообще оставить, забыть и пойти, может быть, в другом направлении. Ну вот, например, как вариант. Правда, прочитайте Хирон Вовне, потому что мы все разные. Ну и что знак зодиака? У каждого из нас, точнее, свой асцендент по Луне, плюс каждый день он тоже разный, он несет разную энергетику. И мы ведь, наверное, поэтому и смотрим Таро как альтернативный вариант. Каждый продумывает что-то свое. Вот вам что-то свое нужно хорошенько подумать. Как будто сил-то хватит врата проломить. А вот надо ли? Очень, знаете, сообразно, я бы сказала, четверка мечей, вот первая карта, и вот это выпали. Почему? Потому что у нас в эту декаду идут два планетарных транзита. Переход планеты Венера. Венера – это у нас, мы знаем, планета малого счастья. И тут два вопроса – личная жизнь и финансы. Сочетание первого и второго. И если до 25 числа Венера у нас в раке, и это, знаете, более такие энергии добрые, эмпатии, гармонии, расслабленности, это тоже есть. И это когда мы, знаете, ну, в каком-то воодушевлении все-таки пребываем. Мы тут не очень-то насторожены или где-то мы расслабляемся, и психика наша тоже, внимание, все остальное, оно тоже. Мы часто говорим просто потому, что люблю, ну или просто мне это нравится, или я это вижу именно так. То 25 числа Венера переходит в Лев, и это тут поконкретнее уже. И если прежде просто потому, что люблю, то теперь, а какой в этом смысл? Или зачем все это нужно? Мы конкретизируем. И 23 числа Солнце входит в знак зодиака Дева. А Дева, как раз Солнце в Деве, критическое мышление. И значит, любовь, эмпатия, все прекрасно. Что дальше? А вторая половина откликается, или это мы сами брешь пробиваем, а потом видим и думаем, а ну его, вот зачем я пробивал, да, Рену ясным пламенем. Ну, я, конечно, шучу, но вот что-то подобное ведь может быть, правда? У кого-то, посмотрите, вроде бы от вас, может быть, и скрывали что-то, а тут раз вы об этом узнали случайно. Девушка телепортировалась. Двойка жезлов. Это мы понимаем, что мы в чем-то подзастряли. А теперь мы... Может быть, это как правда, которую мы слышим. Или мы слышим какую-то новость даже в средствах массовой информации. Но наше представление прошлое и вот эта новость, они не вписываются в какой-то шаблон
или в какое-то единое направление. Мы понимаем, нет, тут что-то не то получается, что-то тут я не то или думала, или подумала, тут надо срочно что-то переделывать, переигрывать или вообще что-то оставлять. И вот, знаете, вот в этот момент не замылить себе глаза, чтобы вернуться к тому, опять же, шаблону или стереотипу. Это все где-то работа нашего сознания. Сознание – это как компьютерная программа, это не интеллект. Интеллект – это выше, это беспристрастно. Но нам как бы ближе к телу именно то, что нами уже опробовано. Уже даже иногда, знаете, как шутки сознания, когда знает наше сознание, что если мы будем продолжать в одном русле или в одном темпе, или в одной какой-то последовательности, потом будет фиаско, предположим. А альтернативная программа, вы туда ее не заложили. И поэтому вправо-влево сознание не может ни с чего выбирать. И вам настойчиво будут снова и снова предлагать вот этот шаблон. Почему иногда мы говорим, сетуем, что в моей жизни ничего не будет, потому что у меня и один раз такое было, ну, какой-то минус, например, да, в любой сфере жизни. А потом еще раз, или, например, человека такого нечестно встретил, а потом еще раз – окунулся в подобные отношения. Откуда это? Это наше сознание. И если мы немножко беспристрастны, вот понимаете, мы сейчас вообще не о Таро, мы просто о психологии. И если мы понимаем, как вот это сознание наше работает, сила привычки, то мы тоже понимаем, где-то нам эту программу переписать надо внутри себя, и это сложно. И вот что-то подобное в эту декаду может у вас быть. Я очень надеюсь, что я изложила, чтобы вы меня правильно поняли. И здесь действительно какая-то новость или ваше абсолютно точное понимание. Не, вот я так дальше не хочу. Потому что это я так вот за той дверью и останусь. Это у меня сейчас есть возможность что-то увидеть, узнать, услышать или правильно провзаимодействовать. А никто мне не дает гарантии, что будет так и дальше. Третья подсказка. Вот для чего все это нужно, да? Венера во льве. Или какой в этом смысл? Вот вам говорят карты, что да, какой-то прежний опыт был совершенно необходим для того, чтобы сделать выводы и идти дальше. Выход из лабиринта, мои дорогие. Но чтобы выйти из этого лабиринта, наверное, все то, что я подробно обрисовывала, просто необходимо. Я уже не повторяюсь. Кто-то может переслушать, а кто-то может перейти на мой сайт, опять же, посмотреть, там у меня есть статьи по психологии, почитать. Я думаю, все равно какую-то подсказку вы найдете. Ваше настроение. Вам не хочется упустить шанс. Посмотрите, волшебный олень, а пентакль на рогах. Это возможности, это поддержка высших сил. Ничто не происходит случайно в эту декаду. Какая-то перезагрузка, она как продумана в небесной канцелярии. И есть, даже если события, то они тоже не случайны. Зачем-то они происходят. Чтобы вы анализировали здесь все время. Правда, змеиный режим вам тут буквально помогает. А куда ж тут без него? Просто никак. Может быть, прежде бы вы люди открытые, но и понятно, у каждого здесь свои принципы, какие-то постулаты о том, что принято, не принято, правильно, неправильно, черное и белое. А тут все в полутонах. Вам нужно учиться жить в этих полутонах. И главное, именно где-то в альтернативном варианте кроется новое. Настроение будет хорошее, причем в сторону новизны, в сторону новых изучений, в сторону расширения контактов, диапазона общения, новых друзей, новой работы, нового способа заработков, мои дорогие. Но для этого совершенно необходимо, может быть, какой-то период в разведку пройти, вот как по четверке мечей, да, потому что а вокруг-то тоже люди, которые каждый пытается свое что-то определить или прочувствовать, а что мне сейчас делать, или как мне сейчас быть. И здесь советы постороннего – это только путаница, а вам тут свой лабиринт нужно разобраться. И не стучать, может быть, в какую-то стену в надежде, что откроется дверь. Нет, дверь одна. А вот до этого этих стен было множество. И вот пока мы эти все, видимо, какие-то моменты в собственной жизни мы проработаем, окончательно поймем, куда мы не пойдем, это тоже некоторая работа вашего интеллекта. Неожиданные события. Смотрите, каких два волшебных значения. Туз пентаклей, туз кубков. Один из лучших сочетаний в колоде Таро. И, кстати, лучезарная дельта или глаз. Смотри на пару шагов вперед.
И здесь у вас идет соединение, как и благополучие, опять же, по Венере, да? Это и любовь, как вот иными словами кубок, и деньги, или вот эти рыбы. Рыба – это символ. Первое, ну как бы два основных. Мы знаем, что у нас две рыбы изображены, и они как бы плывут в разные стороны. Ну вот знак зодиака рыба именно такую символику имеет. Это имеется в виду путешествие, раз. И при любых стечениях обстоятельств золотые рыбки означают доход, достаток, изобилие, процветание. Не случайно Чиро Маркетти изобразил, как и тут золотые рыбки, посмотрите, плещутся, именно огибая вот этот кубок, как хоровод какой-то водят. И здесь более так четко прорисовал. Дельта нам говорит, ты зри немножко вперед, не совсем застревай в одном моменте, что-то анализируй, продумывай, и тогда для тебя будет более надежная траектория. А главное, ты будешь более маневренный при любых положениях Луны, как будто так. Вот таким человеком нам советуют быть. И у вас к этому сейчас шанс. И здесь и личная жизнь, все то, что по Венере, и финансовое благополучие. Ваши достижения, карта любви, карта влюбленных. У кого-то напрямую может быть оформление отношений или важные разговоры. У кого-то это могут быть вот такие доверительные отношения с руководителем, или когда вы ищете, может быть, работу, вы ее можете найти, вот, кстати, в эту декаду. Вот как звезды сошлись, тут у вас, причем рассматривайте альтернативное. Пусть вы имеете, к примеру, ну вот я самое банальное возьму, вы бухгалтер или вы экономист, и вы знаете, что вы специалист какой-то, ну, допустим, узкой области, в строительстве, да, а в строительстве все занято. Ну, я для примера, это не моя стезя, это не моя профессия. И вы понимаете, или там сейчас там мало платят, или там, ну какая-то еще там история. Не получается туда, или в вашей местности там вакансий нет. А вот, например, в просвещении есть, в медицине, например, есть. Или где-то вообще в структурах властных. А почему нет? Обратитесь туда. Это где-то очень даже вам может дать хорошую подсказку с учетом уже всех карт. То есть туда, куда вы не обращались, и там вдруг вакансия, и вы находите работу, которая еще в 10 раз лучше, чем ту, которую вы предполагали. Да, вам придется себя перестраивать. На ходу что-то, может быть, и доизучать, как-то адаптироваться к этому нужно быть готовым. Насколько вы будете готовы вот так вот гибким быть, где-то лобильным, договариваться, быть дипломатом, от этого зависит ваше достижение. Ну, а у кого-то, я такое предполагаю, посмотрите, может быть, все идет к свадьбе. Я такое тоже могу предположить, если это, в принципе, где-то символизирует ваши взаимоотношения, какую-то прежнюю дружбу. Тогда вот такие важные разговоры. Ну, почему на дела выпадают или достижения? Потому что, ну, тут тоже уже к делам все сводится. К какому-то материальному, может быть, просчету, подготовке к празднеству. Ну, вот как-то так. Финансы. Вот для вас надо увидеть новые возможности. Опять же, два жезла. И тут у нас два жезла. Вам, как природа, Вселенная дает подсказки в этот период времени. А может быть, эта подсказка уже есть в вашей душе, а вы все в нерешительности, ходите от одного жезла к другому. И вот, видимо, нужно на что-то решиться. Может быть, первый шаг. Сделать как пробный какой-то заход. Вот именно через действие, может быть, даже через какой-то опыт. И даже если вы потом от этого откажетесь, окей, значит, вы попробуйте что-то другое. Но сила первого шага имеет волшебное магическое действие, потому что оно означает нашу решимость. А если мы решительны только в том, что нам знакомо, а вот эту решительность ее в новое направление, а не в старые ворота нужно направить, тогда мы вот и в затяжку пойдем по этому лабиринту и зря потеряем время. У вас выпадает на финансы. Здесь именно нужно как будто с чем-то определяться. И нам вот уже подсвечивает солнце, куда нужно идти. Как будто нужно соединить ваши все знания, умения. Может быть, для кого-то из вас вообще придется две сферы жизни совмещать. И личную, и заработки. Или организовывать рабочее место на дому. Кстати, я такое могу допустить, потому что тут и финансы, и двойка жезлов, как бы иногда тема финансов может символизировать с учетом всех остальных и транзитов, и всего, когда вы продумываете и личную жизнь, и финансовое благополучие, или
взаимоотношения в паре, в семье и, опять же, финансовую сторону вопроса. И вам нужно все равно совмещать, как по Венере, и первое, и второе. И тогда будет и рост. Посмотрите, вот ведь соединяются у нас здесь и пентакли, и кубки. И это что-то волшебное. Взаимоотношения. Решайтесь на что-то. Вы, видимо, в эту декаду как на выборе. Но это волшебный выбор, который открывает перед вами другие возможности. Видимо, двери будете выбирать, ну, я так условно, конечно, или в каком направлении вы пойдете. Но чего бы ни касалось, пусть это мы посмотрели личная жизнь, точнее карта в такой позиции. Вы здесь можете и надумать какой-то переезд или поездку со своим любимым человеком. Вы можете ожидать приезда какого-то человека. Или наоборот, хоть у нас и кубки, но ведь это как раз про тот первый шаг или решимость и решительность, когда мы идем в другом совершенно направлении. И вот, кстати, посмотрите, тут ведь часть кубков перевернута, а часть, она ведь полная. Но человек уже понимает, а это не имеет смысла. Я иду вперед. Вот продолжение. Может быть, и по части взаимоотношений тоже. И пусть у кого-то это будет, ну, любовная история, а у кого-то это будут рабочие моменты. И, значит, даже по рабочим контактам, что вы будете продолжать, в каком ключе. Но если мы захотим, мы со всеми договоримся. А если есть этот выбор, ну, тогда все то, что я до этого времени говорила. Давайте совет. Вам все-таки придется совмещать и возвышенное, и земное. Король Пентаклей – это великий консерватор, как известно, но это еще и надежные люди. Ну, может быть, это у вас... Я допускаю, что есть человек, который рожден под знаком зодиака стихии Земли, телец зодиака Козерог, или имеет там асцендент, или, может быть, это вот те контакты, которые должны быть продолжены, может быть, да? Надежный человек, пусть не соответствие гороскопу идет, да и не в этом же дело. У кого-то это могут быть дела домашние, дела семейные, а у кого-то и согласование с банками, где-то как совет. У вас должно быть все под контролем. Но имеется в виду не жесткий контроль, потому что что-то еще и зыбко в процессе изменений, как и ваших собственных, так и еще и внешняя какая-то ситуация. Она тоже на вас оказывает влияние. И поэтому, тем не менее, больше порядка в своей жизни установить. И если мы говорим по королю пентаклей, деньги, бумаги, какие-то важные документы проходят по этой карте тоже. Или согласование, банкиры буквально. Ну, может быть, это работники, ну, налоговой, например, да, там тоже. Кстати, там и деньги, там и бумаги. И вы должны понимать, если особенно вы работаете с какой-то отчетностью или сами таковую имеете по индивидуальному, может быть, виду занятий, то вы должны понимать, какие цифры там прописаны, откуда какая цифра взялась, где вы поставили на других документах подпись, что это для вас означает. То есть вот порядок именно в этой сфере. Чтобы вы могли что-то наперед прогнозировать, нужно хорошенько понимать, на каком месте, на каком небе я нахожусь теперь, какие козыри у меня в руках. Вот у вас есть козыри, посмотрите, тут вам и козыри буквально выпали, но их как-то более отчетливо понимать. Или себе, может быть, даже где-то сложить такую, знаете, траекторию или бизнес-план, а то и 3 плана, план А, план Б, план С. Может быть, нам и придется где-то отступать от чего-то, понимая, что нет, так дело не пойдет. Поэтому пространство для маневра явно будет нужно, но и в порядке содержать как минимум бумаги, документы, иными словами, понимая, какими козырями вы располагаете. В этом тоже есть совет и резон. Перекладывайте на себя, мои дорогие, любимые стрельцы. Я благодарю за то, что вы смотрите мои видео, откликаетесь, пишите искренние комментарии. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.